Да, у нас сейчас как бы теоретически война, да, практически нет. И эта война, она из-за чего? Она из-за обмана. Сейчас сижу и все время слово крутится. Обольщение, обольщение, обольщение. Да, и все за что пройдут, да, и обольстят, обольстят. Вот то, что сейчас происходит, да, вот со стороны путинской власти, это обольщение. Тогда реально приходит обольщение через то, что идет обман, через засобы массовой информации, прорывание мозгов. Тут людей питкуют, обольщают и через то их забирают. Да? люди отказываются от Украины, идут туда, сдают землю. Вот обольщение. Идет такое обольщение. И, ну, наверное, надо молиться против этого обольщения, чтобы ну, обольщение отступало, про правду, правда приходила я не знаю какими способами наверное опять так когда вот мы за украину молились ну, вот, за события на майдане да мы что говорили и у кого есть знакомые все там на восточной украине потому что то что в украине закручивалось да так само на сходе помните наши каналы как работали и первые национальные особенно и Один плюс Один и интер он назад на востоке одно говорили а тут другое Нас, да? И потому тоже, когда наши внутріукраїнські були события, тоже люди на Востоке думали, що Бендеровці захвату. Пока, слава Богу, мы молилися, щоб обман ушел, и обман ушел і пошли туди каналы показувати адекватну інформацію і тоді Януковича да, скинули. Да? Значить тут ж самое, только тут уже межгосударственное получается. Теперь уже больший масштаб. В России крутят опять одну информацию, обманывают. На схит Украины проезжают свои агитаторы, провокаторы, квасят людей, обманывают. Таким обольщением забирают. Вот Крым забрали, но загроза есть, что и другие области могут забрать. Значит, обязательно, я думаю, молиться за целостность Украины, за захист Божий и против этого обольщения. Против обольщения. Ну, если даже Хреб забрали, но мы понимаем, что это неправильным способом, значит молиться, вот как плутный вот, пошел, у меня отец молился, чтобы он покаялся и вернулся. Я думаю, это тоже греха не будет. Это, я думаю, не противоречит правильно, если мы так будем молиться за эти вещи. Ну, конечно, нас больше должно волновать не политический момент, а именно момент, ну духовный, что спасение людей все. Если, если, через то, потому что действительно иногда надо проиграть битву, чтобы выиграть войну, да, если через то, что Крым забрали, и все люди, ну, по крайней мере, на, кто думает, начали думать, да как так, почему все, ну, начнет это какое-то все-таки делать волну, как Янукович. Тоже, с чем мы поднялись все. Потому что уже предел того, что Янукович творит, уже дошел. Так, точки кипения, да? Люди встали, первое, через то побитие, куда? А потом, когда уже начал стрелять, тогда уже совсем люди все равно поднялись, о, и, слава Богу, сдыхались мы его на Украине. Так самое и тут дубль 2, только более масштабный. Да, вот так же самое, вот он творит, пока так, мы еще терпят, но уже люди недовольны все. А начнут стрелять, я думаю, точно уже ну И мир под сказать, что да это такое? Что это за война, уже совсем уже с глузду дядька из них. Короче. Понимаете, ну вот эти моменты, ну надо конкретно молиться, так как мы против Януковича молим, ну, не против Януковича, как человека. Все ну, тоже, ну, я когда говорю, я думаю, что все мы на одной волне, но потом надо все-таки уточнять. Мы никогда не молились против него, как человека, как покаяться и живет. Долго мы молились, что против так президента, Януковича, что нам такой президент не нужен, и это правильно, что мы делали, и имеем на то полное право. Так само и тут, мы надо наверное, молиться не против Путина как человека, да. а против его политики, которую он ведет. Я думаю, это тоже будет правильно, против политики, какой он совершает, потому что та политика, во-первых, нечестивая, обманывает. Также все это знают. Во-вторых, агрессорская э, захвату тоже это неправильно, потому что от него против его правления таких наказов и против обольщения. Да? Давайте нам за это поможем.